О, опять провалился. Ого. И опять. Ну да, пейзажик. Если посмотреть вот так. Красиво. Красиво. Если вот так ходить, да? Все. Осматривать. Ну да. Согласен. Согласен с вами. Да. О, еще один товарищ. Оба. Провалился. Тоже вид. У нас два кедра. Два кедра. Могучий. Могучий. Ребята, я, по-моему, заблудился. Куда идти, не знаю. Хорошо, хоть спички есть. О, вообще, какой здоровый. И это все дядюшка Кедр. Со всех сторон ровный. Вообще. Обхват. Обхват я не знаю, ребята. Обхват вообще не обхватишь такой дядьку. Внизу только вот видите, какой-то порог есть. Порог какой-то. Непонятно, что это. Но так все вообще без изъяна. Лет 200, наверное. Не меньше. Здоровый дядька. Здоровый. О. Упал что-то. Что такое? Темнеет, вообще уже ничего не видно. Ничего вообще не видно. Ничего не видать. Уже. Ну давайте. Будем выживать здесь. Ноги замерзли. Все замерзло. Я бы хотел тепла. Тепла хотел бы. Что это было? Ого. Что за хлопок? Вообще, ребят, я так напугался. Вообще какая-то... Что это было такое? Первым делом нам надо найти березу и взять с нее коры. Взять с нее коры. О, по-моему, девочка стоит. Березка. Но до нее еще добраться надо. Не медведи или это берлога? Что же тут бояться начал? Полностью, да. Вообще не пройти, да. Да, а тайга нам к ней не пускает. К березке. Но мы должны пройти. Как-то пройти. Надо как-то пройти к этой березе. Нам нужна. О, тут, ребят, насеялось. О,
Вот березка. Ну вот он наша. Ну вот, нам нужна вот эта кора. Собираем кору. Хорошие, добрые березы. Видите, как сходит. О, какой бумагой. Вот так вот. Сейчас наберем побольше. Спасибо, березка. Тебе. Теперь нам надо пойти обратно нам. А где, откуда мы пришли? А, по следу можно идти точно. Да. По следу можно идти. Кора выпадает. Ноги не слушаются. Что это за щелчок-то был? Я не знаю. О. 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 Ого! Вообще попасняк. О. О, заодно можно с елочки набрать вот эти сухие веточки. Это все то, что нам нужно. Поэтому давайте их сразу несколько соберем. Потому что, чтобы сделать несколько дел и маленьких, и побольше, соберем. Вот так. О, наша огнева. Ну вот уже вообще темно. Становится, где мы шли? Блин, темно уже. Вообще ничего не видать. О, попала в свой след. Ого, лапка какая, сама хочет гореть. Так, все. Так, так. Проходить как-то надо. Как я тут проходил. Габариты проверяют. Так. Ну вот. Где вот такие места можно искать. Вот. Только под лапником, чтобы снег не упал. Не разводить костер. Ну, у нас как бы только идем вот так. Вот тут как раз пойдет. Вон, видите, набухло. Но вот тут вот хорошо, по-моему, будет. Ну, как ядбонечка, да? Ядбонечка. Лучше бы, конечно, вон там. Там. Давайте посмотрим. Место правильно надо выбрать сразу. Тайга ошибок не любит. Ну вот. Как будет древесина завалена. Вот и посидеть можно. И отбойник под ладью. Да? Только торчит сук. Но он уже пойдет в дрова. Маленько, конечно, все это мы должны обтоптать теперь. Так, огнево положить руки, потому что уже не слушаются. Холодно. О. Место обтоптать. И шапку вот эту надо сбить. То она упадет на наш костер. Вот. Так. Теперь надо веточек других вот побольше, чтобы у нас на чем первоначальный огонь не потушился. Найдем. Вот сук. Видите, уже природой дан. И вон сучи. Вот с того сейчас пообломаем. Вот давайте вот этот сук заберем. Он висит, значит он сухой. Он наш. Он нам надо. О, добро. И сейчас подойдем, пообломаем вон те еще. О, вообще. О. Так. О, встал и упал. О, вот таких надо. О, вот это дело. Вот это дело. Вот это дело. О, сейчас тельник. Ох ты, по рукам вообще отдается.
по рукам отдается. Так. Опа, опа, упал тут опять. Тут вообще какой-то этот. Так. Все. Теперь аккуратно все это выкладываем. Этот сук с лиственницы. И должны быть шишечки. Шишечки долго горят они. Вот. Так что это хорошая штука. Укладываем, чтобы он перегорел у нас пополам. Вот так. Вот. Вот это будет хорошее. И сюда положим сейчас сучки еще. Вот так делаем. Должно быть хватать. Создали первоначальную площадочку. Вот такие скрепки сучков. Ну вот. И теперь будем разжигать бересту. Также принесли еще вот сухостойну. Вот такая вот штука. Зажигалки в мороз не работают, поэтому всегда при вас должны быть огневые, либо спички. Так, берем кусочек бересты. Сейчас будем с вами зажигать огонь. Так, кора, чтобы горела правильно, надо сделать так. Вот смотрите, разрываете. Я этого сделать не успел. Надо вот так, чтобы крест-накрест она перекрывалась друг друга. Когда та скручивается это, та скручивается это. Вот они, чтобы перекрывались. Все, ложим. Кладем. Бересты должно быть хватать. Хватать должно бересты. Так. Вот только загорелось. Берем небольшие наши принесенные веточки и накладываем домиком. Просто положим вот так. И береста где наша? Так, береста должна быть под рукой. Так, все, теперь кладем веточки, которые мы принесли, небольшие. Видим, у нас береста хорошо занялась, дегтем покрылась. Так, веточки ломаем. Так, так, так. Надо же даже вот такие вот мелкие. Сейчас я. Ну вот видите, ребята, огонь как ребенок требует бережного отношения к себе. Тем более от него зависит в тайге ваша жизнь. Теперь можно рядышком вот так как бы невзначай положить и крупненькую. Вот, а у нас тут еще есть. Торопиться, спешка тут ни к чему. Будете торопиться, действовать необдуманно, когда у вас онемели руки. Это очень тяжело. Все, теперь придется нам пойти крупные, когда вот так уже видите, угли есть. Вверху ничего нету. Вот эта шапочка нехорошо висит. Хорошо надо все прочищать. Вот. Ну вот такая вот последовательность действий должна. А вообще так не делается. Делается все мудро. Сначала приходите в лес, где будете охотиться или что, заготавливаются дрова, обедается, а потом только идется на промысел, а не как мы с вами. Когда прижало, тогда даже осталась вот еще частица коры. Ну, ее бы не следовало зажигать, но сожгу.
Все. И вот стенка будет. Можно тут хорошо даже расположиться. Вот. Сюда бревно положить еще дополнительно. Это валежина будет обгорать, она так и нужна. Валежина, короче. И отбой тепла будет в вашу сторону. Вот так. Спички, да. Зажигалка ничего не действует. Не действует зажигалка. И спокойно можно переждать. В такой тайге, короче, ветра нету. Это большой плюс. Вот. Поживите таежной жизнью. Звезды вон появились. Огонь — это жизнь. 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 Это надо просто жить. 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 У нас наготовлено, видите, уже как бы одна. Ну, туда положим потом. Еще бончик сделаем. Сыринки обязательно должны присутствовать в костре. Сухие для рожек пыхнули и все. Они нужны для того, чтобы на сырых дровах создать угли. Они угли медленно икшают, инфракрасное тепло дают. И постепенно прогорают. Не так, как порох. Пых и все. Сухие. Сухие только вот дилетанты делают. Таежники все основано, вон она уже. Тем более листва еще. Ну, долго гореть будет. Она лиственница, плотная порода и крепкая. С нее недаром где-то в Санкт-Петербурге порты делали. Есть огонь, можно сказать, мы с вами выжили. Даже камера что-то, я не знаю, запотела. Ну тогда что-то щелкнуло, я не понял. Либо предупреждение тайги, что живи по закону, поступай правильно, мудро. Да, предупреждение было, наверное. Какой-то хлопок такой непонятный. Пук. Вот, а если живете постоянно на одном и том же месте в тайге, то везде там ошметок. Когда есть угли, проще всего разжигать костер. Просто берете вот такое бревно пригоревшее с углями, разворачиваете его и на нем разводите костер на углях. Ну и такие все есть, все матушка природа отдаила. И кедрам, и кедровым рекам. А в пустыне что вы будете делать? Ни дров, ничего в открытом пространстве. Да и вам там что делать? Так, ну если самолет, конечно, если только авиакатастрофа упали, то тогда тайга вас спасет. Она гостеприимная, приветливая.
Но ошибок не прощает никогда. Есть дрова, есть чем питаться. Ну, вот видите, какие угли остались. Уже нагорели лиственница. Это, походу, сучок. А нет, сучок-то мы сняли. Он просто даже сухой угли дает. Хороший. Вот где стоял мешок. Что-то не понял. Кто-то к нам снизу, что ли, приходил. Или что там непонятно. Ну, вот какие хитрые зверьки-то в тайге. Вот такая штука. Опа, упал. Надо немного поломать. О, еще раз упал.